Мені здається, знаєш, щодо помилок минулого ну, по різному буває. Дуже багато у людей буває ну, родових відпрацьованок. Да? Допустимо, mm -hmm. що то там бабушки, дедушки зробили і ребенок отрабатують. Ну, покоління отрабатують. А... Никто не знает, сколько эта отработка длится. У каждого по-разному, потому что сколько семей, столько и отработок, в зависимости от степени тяжести, кто что сделал. То есть нужно же понимать, да? А для этого существует диагностика. Приходит человек к ведьме, ведьма начинает копаться, разбираться и как бы дает какой-то вердикт свой. А, вот, это отработка получается у нас исправить ну, грехи прошлого какие-то грехи это тоже христианское понимание понятие mm. нет mm. понятия грех mm. вообще mm. это нет такого то есть какие-то ошибки прошлого исправить это нереально к сожалению мы не имеем время назад отматывать нет у нас такого да и мы не умеем и практики не умеют и люди не умеют никто не умеет вот если бы это уже умели уже не было бы путина и бы не было мне кажется и сталина и никого бы не было бы уже. то есть вообще по-другому все было бы если бы умели время отматывать бы. То есть я считаю, что ошибки прошлого можно просто не повторять. Это первое. Даже элементарно вот есть у человека какие-то... Очень часто говорят, что дочка отрабатывает сценарий мамы. Может, ты слышала такое, да? Да, случайно. Ну, это я так просто пример привожу, да. Как сделать так, что продавая отработка закончилась? Пойти против сценария, то есть образно говоря, у вас один типаж там мальчиков с мамой, да, mm -hmm. то есть ты выбираешь подсозна... подсознательно выбираешь какого-то мальчика как твой папа с какими-то такими же, даже не внешне, возможно, какие-то привычки, характер, то есть как-то оно... подсознание, ж... понимаешь, мы это можем делать неосознанно, а как-то вот на подсознании все это нужно сломать сценарий, пойти против сценария. Как исправить все ошибки и проработать любую отработку, даже вот чисто вот, вот Украине, да? Пойти против сценария. Пойти против сценария. То, что Украина сейчас, кстати, и делает. Потому что раньше mm -hmm. сценарий был какой? Мы с Россией вместе. Понимаешь? На какие-то поступки шли. Ну шли, шли как вместе? Не вместе. Не вместе. Под Россией. То есть это так все да. хотели, чтобы оно было. Не, не вместе. Вместе это когда дружим. А под Россией это рабство называлось. Mm -hmm. Ну, неважно, короче. И сейчас Украина пошла против сценария. Вот Украина ломает стереотипы, и получается война. То есть это вот к этому. Но это трансформация, это очень хорошо. Трансформация имеет начало и имеет конец. И в конечном итоге Украина, я уверена, что Украина станет независимой. Она уже независима, но вот прям вообще yeah. независимой лидирующей страной. Потому что Украина сценарий смогла нарушить и сломать. Россия нет. Другие страны в мире нет, Украина смогла зная, чем может закончиться это все. То есть, в принципе, понятно, да. Что они Россия, они сумасшедшие, они больные на голову, да, понятно. Если им сказать нет, понятно, чем это может закончиться. Это как не знаю, как психически больному человеку сказать нет, непонятно, mm -hmm. какая реакция будет. Тут то же самое, но Украина была к этому не совсем готова, но зато мы знаем, чем это все может закончиться для нас. То есть, в любом случае, уже будет по-другому, не так как раньше. Поэтому вот оно. То есть против сценария идти. Ну, прошлое невозможно как-то на прошлое повлиять, там что вернуть и вернуться в прошлое. Нет. Но можно не про будущее подумать. Так. Мы же в теперешнем живем, правильно? А будущее может не настать еще. Поэтому нужно сегодня и сейчас менять mm -hmm. а не в прошлое возвращаться. Ну, давай для того, чтобы я просто зарасхизуюсь. С измак, кстати, пришло. Мені дуже гарно. Я теж жартою просто хотіла поставити поближче, щоб гарно було. Е, ну, дивись, в принципі, теоретично, можна проклясти цілий народ. Е, давай так. Одна людина, я сумніваюся, що може це зробити. Чого? Того, що дуже багато енергії потрібно. Ну, тобто, да? народ uh -huh. і один чоловік, не получится. Яка б людина не була б сильна і так далі, енерг... Енерг... енергетично, ну мені здається, цілонародній. Але якщо народ на народ ось так, так, якось співвідношення буде однакове, так можна. Ну, чесно кажучи, мені здається, що ну, зараз не тільки українці візьмемо, кожен народ має якусь свою працьовку. Ну, не може бути такого, що нам, типу, погано, а там десь ну, боліться, а ми там прям супер. Ну, у них своє, в них землетруси. Я ж була на балі, я пережила ж землетрус колись, вісьмибальний. Тобто у ну, них там своє. У них катаклізми, в нас війна, десь там що ще, десь що ще. Тож ну, ми ж не можемо ж аналізувати, да? точніше, давай так, ми ж не можемо за кожного відповідати, тому що у кожного своє. У кожного своя пропрацьовка. Я впевнена в тому, що нема жодного народу без пропрацьовки. Всіх щось кармічно закладене, і вони це відпрацьовують. Щодо уроку, який треба усвоїти, мені здається, що взагалі не українцям, взагалі людству. Треба вже нарешті усвоїти те, що гроші це ще не все в цьому світі. Гроші необхідні, це енергія. Ми, ну вони необхідні для того, щоб жити, їсти, там зрозуміло, але це ще не все, того, що в принципі і війни відбуваються через гроші. Тобто, все побудоване на грошах. Да. Світ же колись, колись створювався взагалі трішки по-іншому. Грошей ж також не було. Ну, купюр не було. Трішки і по-іншому все було. Ну, до А раніше, зараз так. бачиш, як. Ти знаєш, мені здається, тут більше не про прокляття, мені здається, тут більше про трансформацію. Угу. Тобто буває таке інколи, що якійсь людині дуже все так. Ну знаєш... можливо, ти бачила таких людей, їм все. Дається просто так. Да? Ну, ось типу у них там життя класне, у них там, не знаю, чоловік там, жінки якоїсь прикольно, класної, діти є. А інша ходить, ні чоловіка нема, ні дітей нема, того нема, того нема. І їй потрібно якось це все здобувати дуже складно. Тут те ж саме, мені здається, що просто комусь дуже сильно повезло, а комусь ні. Ось і все. У нас просто це трансформація така. Тобто, ми через біль, через смерть, через війну просто ну, здобуваємо своє місце під сонцем. Якось так. Це не прокляття. Трішки інше. Е, я знову ж таки вважаю, дивись, я вважаю християнство принципів бізнесу зараз на даний період часу. Я ніколи не засуджувала ніяку віру. Я це завжди повторюю, нічого не зміниться, людина може вірити в кого завгодно. Тобто, якщо людина хороша, ну я буду спілкуватися і підтримувати зв'язок все одно, навіть якщо вона христи... Ну, У нас 99% християн, давай так. Так. І у мене супер просто, супер круті люди, підписники, і, взагалі, вони класні всі. Вони християни. Ну, я нормально спілкуюся, спілкуюся з ними. Але е, якщо. Людині оцей хрест заважає, тому що в мене була така ситуація, що мені християнський Грегор він заважав. Тобто він мене душив. Я розуміла, що щось не те. А, більш того, християнський Грегор тільки починає злітати, коли мені зробили розхрещення, і він починає лякати. Ти починаєш, а як це відбувається? Це, це відбувається так. В твоїй голові зароджуються страхи і думки про те, що ти помреш. Щось не те. А як ти тепер будеш без віри? А як тепер типу, ти по тебе захисту? А что ты, ты по роботах? Ты по. Ну, ты знаешь, как голым стоит посреди улицы и куча людей вокруг, после и торгового так. центра? Ты без защиты. Это христианский регор начинает таким образом пугать тебя, что ты вернулся. То есть, это именно та вера, которая очень сильно намолена, вымолена, но там не чистая молитва. То есть, там немножко, даже вот очень часто такое бывает, может, там у меня просто молитвы вызывали обратный какой-то эффект всегда. То есть не потому, что я там омен или что-то еще, да, типа 666, а просто потому, что я очень тонко чувствую все вот эти энергии. То есть для меня это все переписывалось 350 раз там людьми для того, чтобы контролировать общество. Понимаешь, то есть мы же не знаем, как изначально эта Библия была написана и кем она была написана. Это все переписывалось да. по 150 людьми. Так как же ну, можно верить в людям? Да людям, в принципе, верить нельзя, потому что это люди. И 99%, ну, давай так, не 99%, хорошо, давай так, процентов 60 людей, они все лицемеры. И они всегда так, делают на свою жаль, пользу. Так. На жаль, да. Я не говорю про 40%, которые... Ну, есть люди, которые, которые хорошие, замечательные, добрые. Есть, конечно, я не спорю. Но зачастую сейчас, да, у каждого, не знаю, давай, у каждого пятого третьего в голове, как бы обокрасть, как бы сделать так, чтобы мне выгодно было, как бы сделать. Вот поэтому у нас война идет, не только у нас, по всему миру. Потому что везде деньги. Что гарю какой-то воняет, что на улице, наверное. Вот. Поэтому для меня Библия писалась людьми, и я как-то... То есть я понимала, в принципе, что это не мое какой-то период времени. Нужно было раскреститься. Меня раскрестили, христианский эгрегор слетал год, наверное, с меня. То есть у меня год были панические атаки, у меня год были страхи, все с меня это вылазило. То есть он таким образом он с тебя слетает. Он слетает ровным счетом тогда, когда ты просто, не за... ты просто замечаешь, что ты перестал думать про него. Вот тогда ты понимаешь, что его нет в тебе. То есть сейчас я понимаю уже окончательно, что у меня этой веры просто нет. У меня язычество четко. То есть, первое там года, да, вот когда я маленькая еще была, когда мы раскрестились, мне было 19, по-моему. 19-20. Это вот mm -hmm. тот период времени. Uh, мені було страшно тоді. В цілому, якщо людині зручно бути хри... ну, в християнстві, окей, я взагалі проти фанатизму. Якщо я щось там допомагаю в християнстві, нехай вона буде. Якщо вона ну, вважає, що це все тисне на неї, як на мене тиснуло, я вважаю, що це просто показує що це не твоє. І ти маєш прийняти якісь рішення. Тобто, кожна людина має орієнтуватися на свої відчуття. Ну, якщо мені погано, що я маю тут знаходитися з вами? Так, мені треба піти звідси. Все, нема проблем. Мені стало легше від цього. Але знову ж таки, я нікого не закликаю там йти. Якщо хочете, будь ласка, якщо не хочете, ну, залишайтеся там, де ви зараз є. Тобто, але все одно, я вважаю, що, я ж казала, що мене зараз дуже сильно радує, не знаю, там християни, не християни, мене зараз дуже сильно радує, що люди почали. навчаться, ну в частности у меня даже, да, спрашивать очень много, касательно того, как обратиться к роду. Mm -hmm. Все равно, как ни крути, мы истоками сходим да, с прошлого, и мы все равно взываем к своим предкам, и мы возвращаемся в язычество, ну все равно по чуть-чуть в язычество, потому что изначально мы язычники, мы не христиане, У нас изначально была другая вера, мы славяне, блин. И как ни крути, человек хочешь, не хочешь, задумывается. Это как очень часто, знаешь, вот доказаны уже были моменты, когда люди вспоминали прошлые жизни. То есть да. даже вот у нас есть такое иногда, что мы там задумываемся, да, то есть и даже вью часто бывает, у -у -у, что мы, мы это уже видели, бывает. мы это помним. Это тоже к этому. То есть мы же сверхчувствительные все, и наша физика реагирует, то есть мы чувствуем вот эти вот элементарно, опять-таки, моменты, мысли о том, как там к роду обратиться, как помощи попросить и так далее. То есть потому что люди действительно в это верят, они знают, что есть род, да, есть мертвые предки, есть, которые нас оберегают, защищают, есть корни. Это замечательно, но это и есть язычество. Mm -hmm. То есть люди христиане обращаются к предкам, а предки у нас славяне, да были. Ну то есть тоже такое. То есть люди как-то, я же говорю, пускай они там христиане, но они как-то косвенно, они задумываются м -м, про язычество. Все равно И все это пересекается между собой. Ты знаешь, я больше считаю, что все-таки это будет работать на людей, которые в ней живут. Угу. На людей, на правителей и так далее. То есть, опять-таки, мы не знаем, чему они болеют все. От чего они умрут, как они умрут, где они будут после смерти, да? Что-нибудь там, что они будут, там, не знаю, поколение следующее отрабатывать. Вот я про это думаю больше. Не про то, что война будет или что-то еще, я думаю о том, что я вообще принцип против войны. Мне не хотелось бы, чтобы война была в мире. Но я считаю, что тут уже все-таки... Отвечать будет население. Непонятно как пока. Я думаю сейчас конкретно вот именно здоровьем платят, семьей платят, чем-то еще, да, там вот, вот этим вот всем. Но в дальнейшем посмотрим, касательно воин еще. Пока не знаю. Много, ну разным, просто много разных моментов, может быть и да, они могут отрабатывать как угодно. Вообще, то есть не знаю, даже нету, знаешь, вариантов никаких у меня. Я mm -hmm. думаю, что пройдется просто по их населению очень сильно. Потому что когда чума начнется, завтра все поумирают там все. Ну, то есть даже так может быть. Mm -hmm. -то -то нежелательно, да, потому что все-таки мы соседи, нежелательно, блин, потому что оно ж недалеко же от нас находится. <с> и нас зачепить. На Конечно. Если что-то желаете, обожаете и так далее, нужно как-то так оговаривать, чтобы вас не задевало всегда. Вот все детали прямо говорю, до мелочей прямо говорю. Я девочкам всегда говорю, хотите какого-то мужчину? Вот я обычно девочки хочу, там, красиво, да, там привлечение мужчины, хочу красивого, там, чтобы он там блондин был, там метр, там, не знаю, 90 рост, там какой-то там это, говорю, супер, смотри, говорю, у тебя блондин, там, да, метр 90 рост, там, да, класс, супер, появился. Он тебя бьет, он тебя не любит, тебе изменяет, Влюбленный нарцисс, говорю, как тебе? Полностью все прописываешь, весь список чтобы он меня любил, чтобы он меня уважал. Там, внешку тоже, естественно. Но самое главное, внутренние вот эти все качества, моменты. Да. Обязательно. То есть, когда что-то желаете и посыл какой-то делаете, вы должны понимать, для чего вы это делаете. Оговаривать все детали и причину проговаривать. За что? То есть, нужно обязательно, допустим, я же говорю, да, вот, ну, ракета попала в дом, там, mm -hmm. погиб кто-то. То есть, человек, когда начинает, ну, хотя человеку там в том состоянии вообще пофиг. Там ну, вот вот Он не будет... ну, то есть там посыл эмоциональный есть, то есть там понятно, оно сработает в любом случае. Угу. Но вообще, типа, если что-то желаете там элементарно привлечь даже, вы должны правильно энергию распределить и правильно свое желание м -м, проговорить. сформулировать Спромулювать, угу. так, известно. А, тут, на жаль, разумеешь, э, на жаль, мы... Ну, не зовсім впливаємо на початок і на кінець війни. Тому що, на жаль, над нами є люди, які стоять вище, якраз такі, які поміщні на цих грошах. Те, що ми тільки що да, з тобою обговорювали. Тобто від них це залежить, від цих людей, які є політиками, коли вони нарешті домовляться і до, до, до чогось прийдуть. Це перше. Друге. А же мы можем просто, знаешь, не угнетать, не усугублять, как говорится. Потому что очень много людей усугубляет усугубляют и угнетают. Даже элементарные раскачки Майдана, всего остального, оно все очень сильно влияет. То есть это то, к чему я всегда веду. Я веду к тому, что нам у нас достаточно как бы внешнего врага. Не нужно еще и внутри страны это все создавать и а разжигать специально. Нужно воздержаться немножко сейчас. Тобто я вважаю, що якщо людина, ну, кожна людина почне з себе, почне прокачувати в собі якісь позитивні, гарні якості і знову ж таки витримку прокачувати в собі, не буде того, що зараз є. Хоча б воно не буде погіршуватися, хоча б так, знаєш, того, що зараз всі знаходимося в однакових, майже в однакових умовах. Був сон, да, так, касательно, касательно того, що я сні чітко ощущала і осознавала. То есть я не помню, какое там было, какое событие произошло, что произошло, я пока не помню. Но я помню, что я во сне встала и четко понимала, что, блин, так это же к победе. вот. К, к окончанию войны, не к победе. К окончанию войны. Я такая, ну, блин, вот же оно. То есть я утром проснулась и понимала, что мне четко показали, что вот я уже во сне чувствовала, что будет, типа, окончание войны все равно, как ни крути. Не победа, не победа а окончание войны мне сказали во сне. Вот. Но я пока не знаю, что это, и пока не было как, больше никаких Ну это первое видение за два года такое. Первое было. Посмотрим, как угу. дальше. Это известно. Не знаю, мне сразу на думку спадает все ж таки церковь. Того, ну, того, что для меня, просто по истории не знаю, прям, да, чего есть угу. такое. Э, давай так, навіть, ну, это просто немножко, даже элементарно то, что пришли христиане, язычников истребили, насильно, да, поубивали всех, забрали у них праздники, веру у них полностью сковеркали, тоже влияет. Очень много таких моментов было. И очень много все таки было связано с религией, я считаю, в те времена. Повертается 100% в чего-то, что есть причина. Есть причина следствия. Да? То есть умер человек, умер близкий родственник, ты на сильном, ну, не ты, а вообще, да, то есть человек на сильном, сильном каком-то эмоциональном просто фоне, вообще не понимая, где он находится, вообще, что он да делает он. в трансе, он начинает проклинать. То есть энергию, посыл идет. Самое главное посыл. Если, допустим, просто в сидеть такая, будем все прокляты, такой, знаешь, нет эмоционального посыла. Очень да важно это? всегда эмоциональный посыл. Вот, очень часто, поэтому я, когда работала с проклятиями, там, с порчами и так далее, мне нужно было входить в состояние. Вот, допустим, работаю с клиентом. Мне нужно какое-то. состояние, нужно определенное, понимаешь? Mm -hmm. С собой же легче работать, когда мои враги. А когда враги клиента, я этих людей не знаю, мне их все равно, да? Эмоционально я ничего не чувствую. Нужно входить в состояние. То есть ты входишь в состояние и даешь посыл определенный. А когда человека, допустим, погибает родственник какой-то, ему больно, yeah. ему плохо, на эмоциональном вот это вот, вот эмоциональная окраске, он дает посыл, он работает, конечно же. Тем более смерть на смерть. И чаще всего, если типа человек, ну, человек погибает, э, и кто-то виновен, mm -hmm. тот человек, который виновен, он несет такую же ответственность, и у него погибает кто-то, или он сам болеть начинает какой-то болезнь, тоже. То есть, оно все равно ценно должно быть. Сначала вины сильно вичувалосься, потом пошло протупляться. То есть, Коли щось летить, ми це бачимо зразу. Ну, українські відьми там чокуни. Поки mm -hmm. що нічого не летіло. Ось недавно було, плюс-мінус місяць назад, не знаю, чого, що вони там, гімна об'їлися якогось. Тобто ми відчуваємо це, коли вони летять. Всіх своя війна. Вона з ними, в них з нами, хлопців з тими. Ну, Тобто є таке, так? Да? Mm -hmm. Магічно, тобто магічно також воно платить все. Ну, дивись, для того, щоб повністю з України російський патріархат викорінювати, не знаю, потрібно якось напевно прокинутися в іншій країні, того, що ну дуже довгий період часу це все було якось об'єднане, поєднане на да, християнство. Потім спочатку війни його почали ділити. Я розумію, що дуже багато є підпольно навіть тих людей, які все одно вірять в московському патріархату, які моляться там собі на російській мові ці молитви читають і так далі. Я більш ніж впевнена, що навіть є десь в церквах, в тій же лаврі і так далі. Там є якийсь час, є якісь попи, які там десь тишком-нижком проводять ці всі, ну, ти поняла, всі ці місці проводять Бобряди. на російській мові. Обряд місце, да, да. Ну, е, угу. 에... Тобто, я їм не вірю. Не вірю в те, що прям повністю російський патріархат вдасться нам викорінювати з України. Я думаю, що він ще буде. Не думаю, прям багато практиків вважало, що люди зараз прям стануть язичниками. Я не думаю. Тобто, я думаю, що це можливо все буде, але не на нашому віку точно. Ми це не застанемо. Прям такого масового, знаєш, тобто як вони були християнами, так вони і залишаться в більшій степені. Але все одно зараз дуже багато людей, навіть в мене, ось питають, як розхреститися. Чого так? Того, що ну, в них є християнський Бог, а люди на війні гинуть. Да? Тобто, і багато чого такого відбувається, що християнський Бог просто нічого не робить. І у людей питання: де він взагалі, цей Бог християнський? Чого так? Можливо, якщо я стану кимось іншим, то, можливо, мене щось по-іншому піде в житті. Да? Тобто люди починають питати, як розхреститися, як змінити віру. Як... Ну, тобто, люди почали задумуватися все ж таки.